С загадочной улыбкой и искрящимися глазами. Такой запомнили Гульсайру Мамунову. Ту, что умела совмещать в себе внешнюю и внутреннюю красоту. Ее стихи заняли место в сердцах у многих кыргызстанцев. О человеке порой узнаешь больше после его кончины. Так и сегодня, прощаясь с одной из величайших талантов кыргызской литературы, многие со слезами говорили о том, чего не успели сказать ей при жизни. Но больше всего они вспоминали как о самом добром человеке. Кандай адамдан ажыраганыбызды биз көп эстейбиз. Гульсайра Мамунова эл акыны. Гульсайра Мамунова, народная поэтесса, это не просто так. Она поистине представляла народ и думала о нем больше, чем о себе. Ее стихи, ставшие песнями, уже знают наизусть. Она была настолько добрым и искренним человеком. В молодости, помню, она всегда меня с собой таскала и постоянно кормила, то в кафе и ресторанах. В этой жизни рождаются и уходят множество личностей. Но акын рождается крайне редко. Если он рождается, то останется навсегда. Поэтому Гульсайра Мамунова, может, и ушла в иной мир, но ее талант, ее творчество бессмертны. Прощальные слова поэтессе передали и из аппарата президента, правительства и Джугурку Кенеша. Некролог подписали президент Сооронбай Жээнбеков, спикер парламента Дастан Жумабеков, премьер-министр Кубатбек Боронов и другие. Его прочитал глава отдела мониторинга гуманитарного развития и взаимодействия с институтами гражданского общества аппарата президента Кудайберген Базарбаев. Гульсайра Мамунова была профессионалом, внесла особый вклад в развитие культуры кыргызского народа. За заслуги в сфере культуры и литературы в 1987 году ей было присвоено звание «Заслуженный деятель культуры Кыргызской Республики», а в 2011 году звание «Народный поэт Кыргызской Республики». Была награждена почетной грамотой Верховного Совета Киргизской ССР, медалью «Данг». Светлая память о ней навсегда сохранится в наших сердцах. Выражаем глубочайшее соболезнование родным и близким. Разделяем с ними боль и горечь невосполнимой утраты. Первый сборник песен Гульсайры Мамуновой вышел в 1964 году под названием «Телек». Она является автором ряда сборников стихов, а также 2 сборников, переведенных на русский язык. Соавтор ряда коллективных переводов. Ее очерки и публицистические статьи публиковались еще в советское время. На некоторые ее стихи были написаны мелодии. Ең жогорку деңгээлдеги чыгармаларды кыргыз журтчулугуна берип, кыргыз журтчулугун тарбиялап. Сердце поэта – это целая вселенная и передает все прекрасное этого мира через свои произведения. В произведениях Гульсайры были кыргызские женщины, кыргызские джигиты, все тонкости нашей культуры и любовь. Она посвятила всю свою жизнь воспитанию детей кыргызского народа через свои стихотворения. Для нас, для кыргызской культуры, это неоценимая утрата. Ее труд и вклад в развитие страны никогда не будут забыты. Гульсайра Мамунова родилась 30 декабря 1937 года в селе Кенарал Бакаятинского района Таласской области. Она публиковала очерки и статьи, на которых были написаны мелодии. Была членом Союза писателей Кыргызстана и Союза журналистов СССР. Удостоилась звания «Заслуженный деятель культуры Киргизии», «Народный поэт Кыргызской Республики», была награждена почетной грамотой Верховного Совета Киргизской ССР и медалью «Данг». Скончалась на 83-м году жизни. Ее похоронили сегодня на Ларчинском кладбище. Айзада Урумбаева, Нурдан Карыпеков, Пирамида.